чем во гробе живот даровав. Слава Вышних Богу на земле мир, в человеце благоволение. Слава Вышних Богу на земле мир, в человеце благоволение. Слава Вышних Богу на земле мир, в человеце благоволение. Господи, устне мои отверзши, и уста мои возвестят хвалу Твою. Господи, устне мои отверзши, и уста мои возвестят хвалу Твою. Господи, как умножились враги мои, многие восстают на меня, многие говорят душе моей, нет ему спасения от Боги. Но Ты, Господи, щит предо мною, слава моя, и Ты возносишь голову мою. Гласом моим взываю к Господу, и Он слышит меня со святой горы своей. Ложусь я, сплю и встаю, ибо Господь защищает меня. Не убоюсь тем народа, которые со всех сторон ополчились на меня. Восстань, Господи, спаси меня, Боже мой, ибо Ты поражаешь волниту всех врагов моих, сокрушаешь зубы нечестивых. От Господа спасение над народом Твоим благословение Твое. Господи, не в ярости Твоей обличай меня, и не в гневе Твоем наказывай меня, ибо стрелы Твои вонзились в меня, и рука Твоя тяготеет на мне. Нет целого места в плоти моей от гнева Твоего, нет мира в костях моих от грехов моих, ибо беззакония мои превысили голову мою, как тяжелое бремя тяготело на мне. Смердят, гноятся раны мои от безумия моего. Я согбен и совсем поник, весь день сетуя хожу, ибо чресла мои полны воспалениями, и нет целого места в плоти моей. Я изнемог и сокрушен чрезмерно. Кричу от призвания сердца моего, Господи, пред Тобой все желания мои, и воздыхание мое не сокрыто от Тебя. Сердце мое трепещет, оставила меня сила моя, и свет очей моих, и того нет у меня. Друзья мои искренне отступили от язвы моей, и ближние мои стоят вдали. Ищущие же души мои ставят сети, и желающие мне зла говорят о погибели моей, и замышляют всякий день козни. А я, как глухой, не слышу, и как немой, который не открывает уст твоих. Я стал, как человек, который не слышит и не имеет в устах своих ответа. Ибо на Тебя, Господи, уповаю я. Ты услышишь, Господи, Боже мой. И я сказал, да не восторжествуют надо мной враги мои, когда колеблется нога моя. Они величаются надо мною. Я близок к падению, и скорбь моя всегда предо мною. Беззаконие мое я сознаю, сокрушаюсь о грехе моем. А враги мои живут и укрепляются, и умножаются ненавидящие меня безвинно. И воздающие мне злом за добро враждуют против меня за то, что я следую добру. Не оставь меня, Господи, Боже мой, не удаляйся от меня. Поспеши на помощь мне, Господи, Спаситель мой. Боже, Ты Бог мой, Тебя от ранней зари ищу я, Тебя жаждет душа моя, по Тебе томится плоть моя в земле пустой, иссохшей, безводной, чтобы видеть силу Твою, славу Твою, как я видел Тебя во святилище. Ибо милость Твоя лучше, нежели жизнь. Уста мои восхвалят Тебя, так благословлю Тебя в жизни моей. Во имя Твое вознесу руки мои, как туками и елеем насыщается душа моя, и радостным глазом восхваляю Тебя уста мои. Когда я вспоминаю о Тебе на постели моей, размышляю о Тебе в ночные стражи, ибо Ты помощь моя, и в тени крыл Твоих я возрадуюсь. К Тебе прилепилась душа моя, десница Твоя поддерживает меня. А те, которые ищут погибели души моей, сойдут в преисподнюю земли, сразят их силой меча, достанутся они в добычу лисицам. Царь же возвеселится о Боге, восхвален будет всякий клянущийся им, ибо заградятся уста говорящих неправду. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, веки веков. Аминь. Господи, Боже, спасение моего, днем вопию и ночью пред Тобою, да внидет при лице Твоя молитва моя. Преклони ухо Твое к молению моему, ибо душа моя насытилась бедствиями, жизнь моя приблизилась к преисподней. Я сравнялся с нисходящими в могилу, я стал, как человек без силы, между мертвыми брошенным, как убитые, лежащие в гробе, о которых Ты уже не вспоминаешь, и которые от руки Твоей отринуты. Ты положил меня в ров, в преисподней, во мрак, в бездну, отяготела на мне ярость Твоя, и всеми волнами Твоими Ты поразил меня. Ты удалил от меня знакомых моих, сделал меня отвратительным для них. Я заключен и не могу выйти, око мое истомилось от горести. Весь день я взывал к Тебе, Господи, простирал к Тебе руки мои. Разве мне над мертвыми Ты сотворишь чудо? Разве мертвые встанут и будут славить Тебя? Или в гробе будет возвещаема милость Твоя и истина Твоя вместе тление? Разве во мраке познаю чудеса Твои и в земле забвения правду Твою? Но я к Тебе, Господи, взываю, и рано утром молитва моя предваряет Тебя.
Чего, Господи, отрываешь душу мою, скрываешь лице Твое от меня? Я несчастье настоеваю с юности, несу ужасы Твои и изнемогаю. Надо мной прошла ярость Твою, устрашения Твои сокрушили меня. Весь день окружает меня, как вода, облегает меня все вместе. Ты удалил от меня друга и искренно, знакомых моих не видно. Благослови, душа моя Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его. Благослови, душа моя Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Он прощает все беззакония Твои, исцеляет все недуги Твои, избавляет от могилы жизнь Твою, венчает Тебя милостью и щедротами, насыщает благами желание Твое, обновляется, подобно орлу, юность Твоя. Господь творит правду и суд всем обиженным. Он показал пути Свои Моисею, сынам Израилевым дела Свои. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и многомилостив. И до конца гневается, и не вовек негодует. Не по беззакониям нашим сотворил нам, и не по грехам нашим воздал нам. Ибо как высоко небо над землей, так и велика милость Господа к боящимся Его. Как далеко восток от запада, так удалил от нас беззакония наши. Как Отец милует сынов, так милует Господь боящихся Его. Ибо Он знает состав наш, помнит, что мы персть. Дни человека, как трава, как свет полевой, так он цветет. Пройдет над ним ветер, и нет его, и место его уже не узнает его. Милость же Господня от века и до века, к боящимся его. И правда его на сынах сынов, хранящих завет его, и помнящих заповеди его, чтобы исполнять их. Господь на небесах поставил престол свой, и царство его всем обладает. Благословите Господа, все ангелы его, крепкие силы, исполняющие слово его, повинуясь глазу слова его. Благословите Господа, все воинства Его, служители Его, исполняющие волю Его. Благословите Господа, все дела Его, во всех местах владычества Его. Благослови, душа моя Господа. Господи, услышь молитву мою, внемля молению моему по истине Твоей. Услышь меня по правде Твоей и не входи в суд с рабом Твоим, потому что не оправдается пред Тобой ни один из живущих. Враг преследует душу мою, втоптал в землю жизнь мою, принудил меня жить во тьме, как давно умерших. И уныл во мне дух мой, онемело во мне сердце мое. Вспоминаю дни древние, размышляю о всех делах Твоих, рассуждаю о делах рук Твоих, простираю к Тебе руки мои, душа моя к Тебе, как жаждущая земля. Скоро услышь меня, Господи, дух мой изнемогает. Не скрывай лица Твоего от меня, чтобы я не уподобился нисходящим в могилу. Дай мне рано услышать милость Твою, ибо я на Тебя уповаю. Укажи мне, Господи, путь, по которому мне идти. Ибо к Тебе возношу я душу мою, избавь меня, Господи, от врагов моих, к Тебе прибегаю. Научи меня исполнять волю Твою, потому что Ты Бог мой. Дух Твой благий доведет меня в землю правды. Ради имени Твоего, Господи, оживи меня. Ради правды Твоей выведи из напасти душу мою. И по милости Твоей истреби врагов моих, и погуби всех угнетающих душу мою, ибо я Твой раб. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и в веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Что свыше мире и спасение душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. Помилуй всего мира, благосостояние Святой Божьей Церкви и соединение всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. Страхом Божьим входящих в огонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господу помолимся. Господи, наши российские правители и православных людей в Отечестве России, несущих о спасении, Господу помолимся. Господи, помилуй. Пограде всем, всяком граде, стране веры живущей.